Привет, народ Ютуба. Посылка громадная, но плоская. Площадь здоровая. 5,76 баксов заценили. Ну и 600 грамм весит. Тут пакет написано. Давайте глянем на этот пакет. Сейчас постараюсь тут аккуратненько открыть его, чтобы не поцарапать. А то будет обидно, когда все сломаю. Так, вытаскиваем. Пах. Вот такой пакет. В пакете еще пакет. Блин, я думал, он поменьше будет размером. Так, что-то выпало. Что-то упало. Так, достаю. Упало вот что. Блин, у меня вроде такое есть уже. Это подарочек. Классный чувачок. Бэтмен, походу. Так, это у нас рюкзак зеленого цвета. Вытаскиваем. Во! Такой большой, здоровый. Просто его, наверное, расплашмяли. Белый волос. Ну, реально не китайский, наверное. Так, давайте позаглядаем. Тут у нас маленький кармашечек. Подкладочка симпатичная. Сюда мелочь можно насыпать. А для чего вот эти? Сюда, наверное, что-то на крючок и вешать. Подвешивать. Так. Скотч у нас тут. А если очень будет полное, достанет оно? Не достанет. Не, краешком. Краешком. Но полную не надо насыпать сюда. Ничего. Так, вот тут один карабин, тут второй. Походу здесь ремни должны быть. Что-то я их не наблюдаю. Может внутри. Так, вот еще один кармашек. Вот он кармашек. Можно мелочевку таскать. Так, сюда что-то можно запхнуть. Сюда. Короче, функционалка. Сюда подвесить еще что-нибудь хай висит. Так, с одного бока. Один бок вот он. Да, ух ты, тянется он. Тянется сюда, можно рука залазить даже. Бутылку, наверное, 1,5 литра точно влезет воды. Ну и с этой стороны аналогично. Так, замок двойной, то есть открываем и тут же закрываем. Я пока все открою. Что внутри? Внутри, в общем, один карман, вот. И все. Что сюда впхнуть можно, я даже не знаю. Буду за покупками в магазин ходить. Функционал небольшой. Ага, вот это штуки, вот эти штуки, наверное, цеплять туда. Это куда цеплять? Ага, вот они. Оно здесь под уклоном получается, видите? Не снизу, а сбоку цепляется. Будет вот так вот у нас расположено. Правильно сандалить. Вот так. Это сюда. Все, держится хорошо. Если надо подтянуть, не подтянешь. Надо эту попустить. Эту подтянуть. Еще раз. Все, ну как-то так. Сейчас я тут уже заправлю. Можно, в общем, наверное, и так оставить. Да? Она и так хорошо держится. Но я еще сильнее сделаю. О. Так, вот это самое слабое место. У меня уже есть один рюкзак, он и порвался. Вот этот вот, я не знаю, тут, наверное, клепки какие-то ставить надо. Ребята, подскажите, как вы усиливаете вот в этих местах? Или тут еще раз прошить? Или я не знаю. Ручка взял и пошел. Ручка здесь и ручка здесь. Две ручки. Внизу и вверху. Так, переворачиваем. Фиксируем здесь, чтобы не развалился. Нормально.
Не особо навороченный, но зато вместительный, мне кажется. Можно много чего сунуть. Как-нибудь покажу, что я туда напхаю. Пойду в магазин покупать что-нибудь. И наложу сюда всякой фигни. Съедобной и несъедобной. Вот. В общем, на этом буду прощаться. Всем спасибо за просмотр. Ваши лайки, комментарии. И до новых видео. Всем удачи и пока.